Здравствуйте, это канал Валмас. В прошлом видео я показывал вам вот эту самодельную трубку для камина, которую я сделал своими руками. Ну, сейчас я уже сделал портал сам. Вот. По ходу его изготовления я снимал видеофайлы, но, к сожалению, все были утрачены. Вклинил жесткий диск, на котором они были. Остались какие-то фотографии, я попробую их потом вставить в видео. Но коротко расскажу, из чего и как сделал. Ну, сам эскиз рисовали совместно. Сначала нарисовали то есть как он должен выглядеть. Сначала нарисовали на картоне. Вот, принимала участие и супруга, и дочка, вот как он должен выглядеть. Ну, решили сделать такое, не совсем классику, вот такое более строгое, скажем так. Вот. После чего я просто решил пойти по пути наименьшего сопротивления. Дело в том, что топка, как я уже говорил в прошлом видео, показывал, она конвекционная, то есть она имеет двойные стенки, там будет продуваться воздух, она не будет сильно греться. То есть горячий воздух будет выходить вот из этой решетки. Вот. А сам портал, само тело камина, оно не будет выполнять роль печки, сильно нагреваться. Ну, а там до 60-70 градусов это выдержит любой, скажем, бетон. То есть мне не нужен какой-то печной кирпич, какие-то печные смеси, глина. Можно из обычного цементного раствора. Что я и сделал, то есть проще и дешевле. Я сделал опалубку из поддонной доски, разбирал поддоны старые, из нее сделал опалубку. Песчано-гравийная смесь у меня была, я копал подвал, она была бесплатная, так что я купил только цемент. В соотношении 1 к 3 примерно, 1 к 2,5, 1 к 3, достаточно крепкий цемент, заармировал. Сделал опалубку, просто заливал поэтапно. То есть не так все, конечно, просто, как это кажется на первый взгляд, это все осуществить, потому что форма достаточно сложная. Например, вот я там внизу решил сделать небольшой такой дровник. То есть я руководствовался, когда форму камина изобретал, руководствовался тем, что высота топки должна быть на уровне лица, когда ты сидишь напротив него, скажем, в кресле или на диване. Поэтому поднял повыше, и вот это вот пространство решил использовать дровник. То есть там будут лежать дрова. Вот в этом была сложность, конечно, потому что отлить это все из бетона оказалось сложным. Я отливал вот эту перегородку отдельно, потом укладывал на уже вот залитые до сих пор вот эти вот участки. Но тем не менее вроде как получилось. Конечно, после того, как снял опалубку, оно все было очень грубым, очень, ну, вы представляете, как бетон застывает. И тем более доски, это все отпечаталось, доски из поддонов не очень ровные. Облицевал я его после этого вот таким вот цементно-клеевым составом CM16 церезит. Он высокоэластичный, то есть он выдерживает перепады температур достаточно значительные. Почему я его взял? Им уже грубо предварительно вывел, поставил металлические уголки во всех вот этих местах. Вот. А, да, еще внутри сама топка, она будет очень сильно расширяться по сравнению с бетоном. Коэффициенты теплового расширения у металла, конечно, значительно выше. Поэтому топку я вернул стекловатой. Тоже остатки остались от строительных работ. Обвернул стекловатой в несколько слоев. А вот в самих вот этих вот местах, стыках положил асбестовый картон. Вот здесь вот, где наружу. То есть здесь несколько сантиметров асбестового картона, а дальше уже стекловато идет. Вот. Ну, а потом здесь просто замажу герметиком термостойким. Ну, силиконовым, потому что силикатные нельзя применять. Они каменеют, становятся твердыми и будет трещать. Вот. После чего поверху я зашпаклевал обычной шпаклевкой. Посмотрел, полимерная шпаклевка финишная у меня была, тоже вот стены шпаклевал осталось. Посмотрел, она выдерживает температуру эксплуатации до 70 градусов. Сильнее греться оно не будет. Обычной шпаклевкой покрашу, потом хорошей краской моющейся, и я думаю, так оно и будет. Вот здесь то, что я вам рассказывал в видео про топку, как я ее делал. То есть там я сделал такой патрубок для забора воздуха. Не знаю, как его вам показать. Он оказался вот там внутри. Сейчас, видите, от него трубопроводом таким этим
рукавом гофрированным, я вывел вот сюда. Здесь вот, когда делал опалубку, я кусок пенопласта сюда прибил с этой стороны. И к пенопласту уже прикрутил, закрепил этот рукав и закрепил две коробки. Сюда же выведен у меня провод вот с этой розетки, вот с этой вот здесь розетка. Вот сюда же выведен у меня провод. И я хочу поставить, здесь будет установлен вентилятор, где-то он у меня лежит. Вот такой вот вентилятор. Обычный, простой, здесь же греться не будет внизу, вот, который будет нагнетать воздух, и воздух будет выходить через вот эти решетки горячим, уже согретым, согревать комнату. А сверху почему два подрозетника поставил, то есть я здесь поставлю розетку, здесь выключатель для вот этого вентилятора. Но розетка пускай тоже здесь будет, мало ли где-то на Новый год какую-то гирлянду, какую-то на камин украсить. Пускай будет. Или там светильник какой-то сверху поставить. Вот в таком незаметном месте. Вот. Да, вот эту вот столешницу тоже изначально думал заказать там мраморную из искусственного камня. Ну, вот. Но вы знаете, и дорого, и муторно. Решил просто тоже залить. На этот раз уже купил мешок кварцевого песка, чтобы она более такая ровная, чтобы не с гравия. Вот. Как сделать эту фаску, возможно, кому-то пригодится. На опалубку я прибил вот такой вот наружный плиточный уголок. И вот он, вот здесь доска опалубочная вот была, то есть вот здесь была доска, которая формировала эту стенку. На нее наверх, вот ее толщина получилась, прибил вторую доску. И на край доски, на самый край, прибил вот этот уголок. Вот. После того, как залил и снял опалубку, получилась вот такая фаска, тоже достаточно интересная. Будет, я думаю, интереснее, чем просто обычная простая форма. Вот такой вот камин у меня получился по цене, по-моему, 3 мешков цемента. То есть я не тратил ничего, потому что песчано-гравийную смесь у меня она была бесплатная. Я копал подвал, оттуда выкопал. Как раз в залежи нашел. Вот. Остальное я, как бы нет, еще по цене мешка клея, ну и остатков шпаклевки. Вот такой вот камин получился. Когда уже доделаю до конца, покажу остальное. А пока всего доброго, до свидания. Возможно, кому-то было полезным, возможно, кто-то делает камин и что-то у меня подсмотрит. Буду рад только этому. До свидания.